Гордимся нашими ветеранами, кто брал Москву в 41-м, кто стоял насмерть под Сталинградом в 42-м, кто шел в атаку под Курском в 43-м, кто брал Берлин в 45-м. С праздником, с великим днем Победы, с главным праздником страны. Весь мир в эти дни вспоминал героев, которые принесли нам победу. Решите всем сердцем поздравить вас с продолжающимся праздником Святой Пасхи и сегодняшним днем Великой Победы. В этот день Церковь Святая отмечала праздник всех русских святых. Поэтому его война была заранее обречена. Поздравляет с Днем Победы дедов и правнуков страна. Спасибо, милые родные, на защищавшие тогда и отстоявшие Россию ценой ратного труда. Здоровья, счастья, благополучия и патриотизма, достойного памяти советского народа. Сбиты границы, натянуты нервы, мало патронов, и поле дымится. Год обороны любимой столицы. Запомните навек слова: велика Россия, а отступать некуда. Называться людьми и должны быть достойны памяти солдат, защищавших нас. Приглашаю. Михаилу Александровичу Федину. Андрею Евдокимовичу Кошкину.